Продовжуємо громадський онлайн і далі говоримо на ту ж тему, чи йде Росія в наступ. У нас студії перший командир полку Азов Андрій Білецький. Наразі народний депутат. Добрий вечір, Добрий який вечір. повернувся буквально сьогодні з Маріуполя. Правильно, да. що у нас відбувається на цьому східному фронті? Ви можете пояснити як людина, яка, ну, власне, була першим командиром полку Азов. Ви прекрасно знаєте, що там відбувається, я думаю, з ваших джерел, які там є. Ну, смотрите, если говорить про конкретику на сегодняшний день, идет банальная э, разведка боем э, по всей линии фронта. Ну, вот, плюс же, да. Намалила. Плюс подтягиваются, собственно говоря, войска к разделительной линии. А когда плотность войск увеличивается, ну, удерживать их, собственно говоря, от таких вот мелких стычек, боестолкновений достаточно проблематично. Это то, что происходит сейчас стратегически, ну, к чему это идет? Ну, конечно, это идет к наращиванию и подготовке, ну, скорее всего, какого-то вот по типу аэропортного или дебальцевского наступления, то есть локального наступления. Для кого да, может быть? Ну, на самом деле, мы имеем море точек, то есть имеем район там, Горловки, Троицкого, имеем район Донецка, имеем район Волновахи. Выбор очень велик. То же самое Широкино, ну, там треба дивитися, що з дорогами насправді, тому що волноваха це тоді відрізає Маріуполь. Ну від фактично. Она, она сейчас ничего, ни от чего не отрезает Мариуполь, так как это трасса донецка Донецк, Да, но, к, к огромному сожалению, она оголяет полностью фланг Мариуполя э, северный и ну, фактически удерживать город в, таком, вот, в такой конфигурации при взятии Волновахи и Марьинки, например, уже крайне проблематично, ближе, ближе возмо, к невозможному. Ну, одержувати город і так, щоб він ще цьому нормально функціонував як соціальне районі? Ви кажуть, що це розвідка а Там вибори призначені на 29 листопада в Маріуполі. Так, це, поміж іншим, Верховною Радою. Е, яка є обороноздатність ну, українських військ на цій лінії розмежування? Оскільки ми ніби відвели зброю там і 100 і 80 міліметрів. Е, а натомість, сьогодні що відбулося? Відбулося обстрілстріл градами от цього району. Ось тут. Там, де Авдіївка, Піски, Троїцькі, власне, градами. Тобто гради стріляють з відстані, якщо я не помиляюся, скільки 20, кілом... 20 кілометрів. них 21 кілометра. Тобто, якщо був обстріл з 20 кілометрів, то ніхто не відвів зброю так, щоб дуже далеко, насправді. Там, скільки, 30-кілометрова зона, була? Ну так. Ну, все, это, все это вообще крайне забавная вещь. Надо, надо понимать в этом плане простую вещь. Сам фронт боевых действий крайне мал, ну, расстояние минимальное. Для того, чтобы сосредоточить в каком-то из секторов, ну например, на Широкино, да, к крайнем южном направлении, или в крайнем северном, там, Луганск, счастье, для того, чтобы массировать все силы ДНР, ЛНР, в счастье, ну, понадобятся сутки при правильном планировании. То же самое, чтобы массировать на широкие, но снова-таки понадобятся сутки. Поэтому все эти отводы, ну, это изначально такая большая фикция, что такое ну, 30-километровая зона. Ну хорошо, ну, он базируется на обычном Урале или Зеле. 30 минут хода ну неуспешно машине, чтобы вернуть ее на позиции, не более того. По поводу нашей оборон, обороноспособности все очень просто. Никакая линия, еще французы во Второй мировой войне да, на линии Мажено или бельгийцы там, в ВБНМЛ показали, что никакие фортификационные сооружения не спасают от узких концентрированных прорывов. Тут нужна мобильная война, контратаки и так далее и тому подобное. Если, э, имея там, ну, в любом из, из этих точек, имея э, вот такое вот ограниченное наступление с той стороны, мы будем держать весь фронт пассивным, ну, как было во время Дебальцева, например. То есть, вместо того, чтобы помогать э, войскам под Дебальцева активизацией и наступлениями на других направлениях, что оттянуло бы силы противника, мы спокойно давали добивать в невыгодной нам конфигурации наши войска на, всех остальных, на всей остальной территории было ну, такое шаткое затишье, более-менее. Если будет повторяться та же история, то никакие фортификационные сооружения в пассивной обороне нас не спасут. Это нужно понимать. Я не думаю, что... Ну, к сожалению, у меня нет ощущения, что вот именно высшее командование сделало какие-то выводы из Всіх тих поражень компанії зімній 2014-2015 років. Тобто виходить, що як нам Брешуть, що коли кажуть, що українська армія як ніколи сильно обороноздатна. Ми її збудували. Це слова президента, це ж не я кажу з високих трибун. Я не знаю, просто чесно говорять, о чому він говорить. Якщо так. Так главный, по главный человеческий, главный ресурс войны э, это опыт солдата. Ну, то есть, есть у тебя солдат, отвоевавший, понимающий, что такое война, и способный эффективно действовать. Или ты будешь э, мясом и кровью следующего, не умеющего ничего солдата, обучать его войне. Мы этот потенциал растратили чуть более, чем полностью. То есть. Э, единицы людей остались и в сбройниках, и в нацгвардии, и в добровольцах, не так уж их немного на самом деле, которые откатали всю летнюю, например, кампанию 2014 года. Наиболее острую, наиболее маневренную. Этих людей нет. Есть армия мобилизованных людей, это не солдаты, армия мобилизованных людей, которая будет опять на тех же граблях учиться по новому, да? учиться это по -новой это... и набивать себе новые шишки. Когда они чуть-чуть научатся, придет пора их демобилизовать и набрать новых. А повернуть из демобилизованных? Как? Ну законодательно это не... по закону это невозможно. Они отдали свой долг родине. Мотивировать их чем-то? О чем? Ні, я запитую, я не фахівець. Це питання, от знаєте, для тих, хто сидить біля телевізора вдома в теплій, в теплій хаті, дивиться там громадське і думає за, знаєте, логіка людей на сході. Там ти розумієш, починаєш її розуміти. що У них логіка дуже проста. Поверніть все, як було. Я хочу миру, я нічого не хочу знати. Та, от у них це головна як мантра. Коли ти запитуєш, так ти за кого я так? Я хочу миру, я нічого не хочу. Я, я, я це розумію, що люди в стресі, вони так, так, так власне і живуть. Так це стосується всіх українців, всі ж розслабилися, війни ну, гарячої стадії не було. Да, Зараз воно поновлюється, і я не бачу, щоб якась була гостра реакція. Е, ну, тобто, от був страшний період, коли кількість жертв обраховувалася там десятками, іноді сотнями. І це перетворилося з шоку, потім на звичайну статистику. От зараз до цього, як до статистики, нам не показують портрети солдатів, які загинули там зараз. А треба було б щодня показувати портрети конкретних людей. Бо нам дають статистику. Загинуло троє, п'ятеро. А напевно важливо знати, хто так само, і бачити конкретні людські обличчя. Ну, сейчас единственное, в чем армия очень сильно преуспела, это в том, что введена мощнейшая воинская цензура. То есть войсковая цензура работает действительно великолепно, отлажена. Это вот единственное, в чем мы преуспели. Люди очень морально демобилизованы. То есть после Минска-2 было сказано, ну окей, мы это не вывозим, эту войну, давайте успокоимся, но есть хотя бы путь прекратить этот постоянный кошмар, победы у нас не будет, мы будем говорить о ней, что она будет в далеком будущем, ну понятно всем по умолчанию, что ее не будет, можно остановить этот кошмар мирными переговорами. Об этом говорилось все время. Говорилось о том, что у нас новая профессиональная армия, и тому подобные вещи. Люди частично в это поверили. Легче верить в, ну, в простые хорош. и приятные ну, вещи, да, в хорош. чем в тяжелые и неприятные. И ну, нация, народ очень сильно демобилизован. Ему кажется, что где-то там на востоке некая новая профессиональная украинская армия ведет свою некую малую там войну. В Брюсселе ведутся какие-то переговоры. И, в общем-то, все более-менее хорошо. На самом деле, не бывает э, войны где-то там. Вот э, та ужасная трагедия во Франции показала, что войны где-то там, войны около телевизора не бывает даже в развитых современных странах Первого мира. Она в любой день может э, вернуться ну, вот во всем своем кошмаре к сожалению, ну, все сейчас говорит о том, что мы можем увидеть это самое обострение, возвращение войны в ближайшее время. И ну, народ, в отличие от прошлого года, к этому морально готов намного меньше. мне казалось, что на войной, войны то знают уже, как реагировать и мне кажется, запас терпения уменьшился очень сильно. То есть в прошлом Это году было, чуть -чуть оттат, да, вот по по ну вот вот по общению просто с людьми. То есть запас терпения можно терпеть многое, но не бесконечно. То есть вот люди где-то уже частично готовы. Ну, без Маріуполя, значить без Маріуполя. Ну, без Славянська, Бізкраматорська, ну, будуть по границям Донецької області, Луганської, да? ну, людям будете... треба говорити там речі, ну реальні. Так? От ми дивилися цей фрагмент з ток шоу ви тут були вже в студії. То треба розуміти, що зупинки на якомусь кордоні не будуть. Звісно, не будуть. Конечно, не буду. Так что треба робити? Треба, ну, тобто, є дві позиції, там, треба консервувати, там, будувати фортифікаційні споруди. Ви кажете, вони не допоможуть, але їх навіть... Ну, в таком выгляде, как Израиль отгородился фактически от проблемной палестинской территории парканом, даже таких нет. Это и невозможно. Он оградился от людей, не имеющих полноценной армии, не имеющих танковых подразделений, не имеющих артиллерии, ну, самодельную артиллерию, да, имеющих. То есть тех, кто не может уничтожить эту самую стену в течение 15 минут, да, артобстрела. Мы имеем дело с людьми, имеющими механизированную, ну, достаточно современную армию, которую создала Россия организационно, вооружила технически Россия. И здесь оградится вот этой вот стеной, это не малые войны, не вот эти войны ковбоев и индейцев, которые идут на Ближнем Востоке, высокотехнологических стран, там Израиля или коалиции западных стран против э, людей, живущих там. Ну, в приклад линии Маннергейма, да. то есть берут финский досвиды, и снова так и Не есть... забывают, что она была линия Маннергейма была таки советскими войсками прорвана к, к Хельсинке вышли напрямую и финны подписали капитуляцию об этом забывают очень многие что та война на самом деле ничем хорошим для Финляндии не закончилась они получили вот тот самый внеблоковый статус который они там во время Второй мировой на некоторое время убрали да а потом снова вернули они получили вот этот статус вот такой вот лимитро, ну, лимитрофа, да, при пограничной территории между Россией и Западом и многое другое. Ну нет, не бетонные укрепления. Нужна действительно совершенно другая профессиональная армия. В Украине, Нужна, это в Украине конечно. Нужно действительно отказываться от, Я тоже слышал кусок предыдущего разговора. Дійсно, зараз є великолепний дипломатичний повод, абсолютно і моральний поводських договор відказатися від ні от Они ни к чему не приведуть. Совершенно ні к чому. Туди методично їздить Леонід Кучма, Леонід Кучма їздить Леонід Кучма. Да? Ну, ви, ви, ви да? ми, а ми ж маємо ще й внутрішню ситуацію в Україні під час цих місцевих виборів, то взять Леоніда Кучми. Віктор Пінчук активно підтримував опозиційний блок, кандидатів від опозиційного блоку. І... Взяті бізнес партнера Ну так. Ну, тобто, виходить, що це родинні зв'язки, вони ж нікуди не зникають. Тобто, опозиційний блок ну, мені важко назвати проукраїнською партією. І виходить, що кучма їздить в Мінськ здавати українські інтереси чи як? поступового, яким это делал, умел это делать, просто у него вины не было, все, все на тузле. Ну надо констатировать, что вообще минский процесс настолько закрытый, и льковный, что очень тяжело понять, что там на самом деле происходит. Как нам говорили, например, что никакого плана Мореля в природе не существует, что это вранье. Потом оказалось, что он существует, что он именно так и называется. И... И застоит именно в том, о чем о чем и говорила пресса. Что сдает Кучма сказать тяжело. Я думаю, что в Украине найдется крайне мало людей, которые считают Кучму Медведчука удачными представителями Украины в переговорочном в переговорном процессе. Но почему-то наша дипломатия, а наша, наша власть считает, Марчука считает так. Ну да, бессмертный. Сейчас, насколько я знаю, занимает достаточно уже жесткую позицию. Потому что первые полгода войны у него была позиция крайне, крайне, крайне примиренческая. Угу. Но сейчас, очевидно, может быть под влиянием как раз реальности Минского процесса он ее поменял. Ну, то есть нам потребна потужнейшая армия, как вы сказали, да? Больше ну, э, Безусловно, мы должны понимать, что в, ну, в мировой игре, Украина ну, не, не та э, карта, на которую будет ставить Запад сейчас. Э, ситуация Ближнего Востока, да, и мы видим вот это вот сближение, которое там на G20 произошло между Путиным Обамой, первый разговор, э, списание реструктуризация моментально российского долга Украине и так далее. Э, мы будем либо принуждаться, к все большим и большим уступкам со стороны Запада. Ну, это для них оптимальный вариант, чтобы рано это не кровоточило, чтобы тут не было смертей. Либо Россия, Путин пойдут в банк ну, на действительно вот, полномасштабное обострение, да, попытку захвата, возможно, действительно Харьковской области. Потому что я, например, больше верю в возможность захвата Харьковской области, чем вот этот пресловутый коридор к Крыму, о котором так много говорят. Ну, там вот так, про этого из ток-шоу и было сказано, что Харьков – основные основной оплот украинского ВПК на сегодняшний день. Да. Ну, так само, как и Дніпро, На самом деле, этот выход к Крыму изменит немного, ну, там, при минимальном, не минимальное улучшение ситуации в Крыму. Да? Утрата Харькова – это катастрофа. Абсолютно ну, все, уже всегосударственного масштаба. Или, или, Россия пойдет на обострение, и, и мы не можем быть уверены, ни на сколько процентов, что Запад предпримет хоть какие-то реальные шаги по спасению страны тогда. Поэтому спасение э, утопающих ру, э, дело рук самих утопающих. Поэтому, кроме как рассчитывать на действительно профессиональную, действительно новую свою армию, не Так Вона на в наступ, чего вона має обороняться. Чи трематы линию всего размежевания под контролем? Это, ну, это, это, ситу... это, это, ситуация, это ситуация момента. В какой-то момент обороняться, если она достаточно окрепла, если она в состоянии наступать, наступать. Если она в состоянии проводить какие-то э, диверсионно-политические действия, да, которые потом улучшат ситуацию, дадут возможность наступления, да. Ну, там, возможно, какие-то бунты, недовольства на территории ДНР, ЛНР, пусть проводят. Но ну, Это уже тактический момент. Ну, смотрите, а вот шматок, тут, я там разумею, больше территория, а тут же від Новоазовска до Широкиного ну, и до Мариуполя там. Зовсім небагато. Не, не, не да, чому Україна ну, до та, а, ну, не звільнить цей трикутник теж та стратегічний, та? Ну, Жодних зусиль по звільненню цієї території ж не було. по Широкину. стреляли стреляли, зупинилися але тим часом вони підійшли до Широкину. взяли це широкине таме, оно зараз на межі розмежування не было. Давайте э, будем точны. Но до я зимнего таки, до я зимнего наступления до зимнего да. наступления позиции украинских войск, а также действия разведывательных групп противника были не по широкину, а четко по восточной окраине Мариуполя по первым домам Мариуполя. Не в километре от Мариуполя, в 300-400 метрах от первых высотных домов города Мариуполь. То есть Широкина это уже на самом деле большой шаг вперед. Был ситуация 300 -400 была, 400 была, ситу, была ситуация, когда самый крайний украинский блокпост находился в 300 метрах от высотного дома, первого высотного дома города Мариуполь. А дальше была небольшая ничейная земля, 3-5 километров, где ходили наши разведгруппы и разведгруппы mm -hmm. противника. И дальше противник. Другое дело, что он там снял во время зимы значительные силы. И пехоты, и техники, и отправил их под Дебальцево. То есть там была достаточно разреженная группировка противника, и мы ведь предлагали широкомасштабное наступление с захватом Новоазовска. Это было более чем реально. Но, извините, мы силами тогда 600 практически только практически пехотинцев, не имея на тот момент ни танков, ни артиллерии, отбили за день наступления 5 населенных пунктов. Если бы мы были минимально на тот момент поддержаны, то Новоазовск можно было заходить совершенно смело и восстанавливать действительно ситуацию. Ну, вот, ну, собственно, приграни... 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 приграничную, приграничную линию. А установи ну, хотя бы здесь контроль над приграничной линией, у ОБСЕ была бы внятная четкая линия, понимание, позиция и так далее. Тут уже провокации с этой стороны, с Новоазовска были бы практически невозможны. Но это бы надо было уже в наглую при ОБСЕ переходить государственную границу страны. А ОБСЕ выполняет свою функцию на фронте с контролю. она может ее выполнять? Я запытываюсь. Я... Вы знаете точно? Я точно не знаю. Я... Я, я вижу следующее: там много говорилось о нежелании ОБСЕ. Мы, да, мы часто э, ватники объявляли ОБСЕ про украинской силой. Украинская сторона объявляла ОБСЕ про российской силой. Ситуация с ОБСЕ следующая: количество наблюдателей мизерное, количество технических средств мизерное мизерное совершенно. Количество автосредств мизерное. Они не могут ничего контролировать, даже когда Широкина была горячей точкой, им удавалось в лучшем случае находиться там час-полтора в сутки. И каждый раз там никто не стрелял, когда там были АБСЕ. Они даже не в состоянии были в малом населенном пункте установить 24-часовое пребывание. Они просто не могут контролировать никакие линии. Для этого нужно, я не знаю, ну как минимум десяток тысяч человек, большое количество беспилотных аппаратов летательных, большое количество э, видеокамер, которые будут на мачтах там поставлены, да, вот по всей линии разграничения. Э, но этого ничего нет и, скорее всего, не будет. Поэтому э, нужно констатировать, э, неважно. Э, есть добрая воля ОБСЕ, нет доброй воли. Она контролировать эту линию не в состоянии. Она может только фиксировать э, обстрелы. То есть были слышны разрывы там-то, там-то. Мы приехали, увидели воронки. <соспитут> Як ви думаєте, ну просто вибудовують час у нас все менше і менше. Там Христина Бондаренко ще у нас працює у Кривому Розі на місцевих виборах. Там ситуація, як вона повідомляє письмово. Така собі драматична комісія планує затягнути час до 24-ї години. Після того спливає час розгляду будь-яких скарг на ранок, скликається засідання, де оголошують Вілкула міським головою. Далі оскаржити це рішення можна буде лише через Верховний суд. Все це ми почуємо на включенні Христини. У Мене питання: чи ми входимо взиму в цій війні? Чи є у вас розрахунки, чого слід очікувати взимку, Принаймні до весни? От на лінії фронту, бо ми ж поставили питання, чи буде чи Росії до і буде більше війна, чи чи не буде, чи це буде? по всій конфігурації по кількості загнаної із Росії техніки по поверненню великого количества лічної сили противника з Росії говоря, Все свидетельствует о том, что обострение все же будет в ближайшее время. Когда они его начнут, ну, в идеале для них, для всех, это все-таки первые заморозки. То есть установление более сухой, более морозной погоды, которая даст возможность наступать не исключительно по дорогам, что сейчас ну, фактически возможно. Прошлая зима показала, что россияне имеют вкус к зимним боевым действиям. И их, и их не чураются. То есть были ожидания, что все будет затянуто до теплой весны. Но не так случилось. И они одержали две достаточно крупные победы прошлой зимой. Аэропорт и Дебальцево которые мы считаем своими крупными победами. Так что возможно, вполне возможно обострение. Готовиться верить все-таки в... Крабрость и преданность собственных солдат, потому что кроме как на их боевой дух рассчитывать не на что. И последнее вопрос, оно уже не касается боевых действий, а касается вашей символики, которая зазнала певных змін. І це питання ще злітку у мене виникало, тому що їздили в Урзув до вас туди. Вже на базу не потрапляли, на навчання ніде з вашими не їздили. Навпаки, вони попросили навіть не знімати нічого поблизу бази, оскільки там і танк якийсь привезли, було діло. Савушку, савушку привезли. Грішен ліпше розбирається. І я там побачив зміну символіки. Привезли бронетехніку, скажімо так. Ну, бронетехніку, так. Да. Хай буде так. Я дивлюсь, що вже і сусідні там пансіонат теж під базу Азова зайняли. Відпочиваючих практично в три чи в чотири рази менше, бо до Донецька не доїдеш. Але ще раз підкреслюю: новий логотип побачив, нову символіку. В чому, чому а, різниця? А, вопрос стіля. Слухай Хвилиночку Там на столик книжка лежит С ж же передали Белецкому Я вот это сделаю властноручно думали через кого передать вопрос, вопрос стиля Это был первый шеврон Он крайне конечно Дорог и мне и большинству ребят Это было совершенно народное творчество То есть первые три месяца Он не был официальным Было множество шевронов азовских, которые ребята носили, совершенно разные, черные человечки, вот такие вот Азов, там еще старые патриотовские, но он вот Стал, стал основным, стал как бы собственно говоря тогда символом подразделения сейчас на нем оставили исключительно идею нации и все развернуло такое... да, да. Оно, оно все такое несколько технократичное потому как стремимся к вот такому вот новому, новому уровню Но и оно новых... больше схоже на Зорро <laughs> ну пусть будет еще параллельно с этим знак Зора знак добра и, и победы а его ставили классическим Идея нации а в виде монограммы. Это знак бронетехники, это флаг непосредственно который вешается на всю бронетехнику ага. полка. Тому що це теж там під час концерту. Ага, ось, ось ця книжечка, яку мені дають, Це якраз символіка пов'язана чеські пов герби. Да? Це українці в Чехії кажуть: ну ви скажіть Білецькому, що ну можна якусь іншу символіку там собі підшукати, бо тут в Європі їх дуже погано з цією сприймають. І, і я ну, не став заглиблюватися в дискусію. Тут реально є символіка чеська, герби різні, правда. попросили передать вам особисто видаю с удовольствием Чекала посмотрю она. как историк приятно можно было бы поменять символику если б за ней не было десятки десятки погибших ребят если бы за ней не стояли сотни раненых и инвалидов если бы для ребят она была ну просто шуткой да там каким-то милицейским шевроном, а э, не символом, за который символом идеи, за которой они умирали, собственно говоря, можно было бы поменять. Хотя вообще-то вот э, символы э, которые они так любят называть Вольфсангелем, да, который в общем-то является, да. креп, в общем... является крепко не таким знаком, то есть это знаете вот всего навсего но ну, это две различных геометрических фигуры, это две различных геометрических фигуры. Так вот он является на данный момент официальным гербом более двух десятков городов Западной Европы: Голландии, Германии и Бельгии. І, між тим вони з ними не борються ні на ратушах, ні на печатях, Це Марі... ні... Марічка про вам передала. Я навіть ім'я на, на назву Якщо. можете вивчати. Це вже наостанок. Ми з нею вже прощалися, і вона приходить і оцю книжку приносить. Так що я свою функцію виконав. Дякую вам за пояснення стосовно символіки, тому що це питання є. Його навряд чи хтось ставив. але ми поставили. Андрій Білецький був в студії Громадського. Дякую вам за участь у програмі.